стой, остановись. Что ты делаешь? В смысле? Стратегию ищу. Все про нее говорят. Вот пытаюсь понять, что это и где это искать. Ты, кстати, не видела случайно? Ой, балда. Ты еще в холодильнике поищи. Точняк. Стой, я пошутила. Вот, на тебе стратегию. Смотри, иди изучай. О, вот это благодарочка. А то в следующее место я хотела уже идти на головоломку.